Привет, друзья! Привет! Ребята, мы сегодня продолжаем наш цикл про героев мультика «Октонавты». Да! Мы познакомились уже со многими героями. Вот здесь они у нас все выставлены, игрушки классные, интересные, от Fisher-Price. И сегодня мы будем знакомиться с новым персонажем мультика. Это собака. Ее зовут Дэши. Эта собака, она фотограф, она тоже октонавт. И она отвечает за технические устройства на октобазе. То есть она компьютерщик, отвечает, чтобы компьютеры не ломались. Ну, различные там технические классные устройства. Да. Дэши, у нее есть оранжевый сачок и салатовая доска для серфинга. Вот посмотрите, она мечтает поймать улитку. Ух-ти. Эта синяя улитка, она очень редкая. И поймать ее мечта Дэши. Ну что, посмотрим, что там внутри? Да, давай откроем. Ребята, у нас в наборе сама собачка, да, Дэши, октонавт. Смотрите, у нее двигаются ручки, двигаются ножки, двигается голова. Она в синем костюме. И значок у нее «Октонавты». Доска для серфинга, которая, кстати, вау, едет. Это сачок оранжевого цвета, который она будет ловить улитку синюю, редкую. А это вот она и сама улитка. Раз, и нет улитки. Поймали. Как же я мечтаю поймать эту синюю, редкую улитку. И сачок у меня есть. Я бы с ней покаталась бы на своем суперскейте. Он очень быстрый, и мы будем катиться, как ветер. Но пока я ее не встречала. Кажется, это голос синей улитки. Точно. Вот она! Быстрее! Быстрее, пока она не уползла! Улитка, подожди! Подожди меня! Подожди! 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 Оп! Ура! Моя мечта сбылась! Я ее поймала! Опусти меня! Не бойся, улитка! Я всего лишь хочу покататься с тобой на своем суперскоростном скейте! Хочешь покататься на скейте? Да! Отлично! А тебе понравилось? Да! Будешь еще кататься? Да! Ребята, вот мы и познакомились с нашим новым героем из мультфильма «Октонавты» Дэши, собачка. В следующей серии мы откроем подводные лодки, все батискафы, сразу все три, познакомимся с ними, поэтому не пропустите, смотрите наше новое видео следующее, подписывайтесь на наш канал, ставьте нам лайки, не забывайте про колокольчик, всем пока-пока! Пока-пока!